Всем привет! Сегодня мы сделаем обзор на таблетки для посудомоечной машины. Долго я искала таблетки, которые бы мне подходили, которые были бы экологичными. И вот нашла. Мне они очень нравятся. Отмывание хорошее, следов не оставляет никаких. Хорошие очень таблетки. А самое главное, почему я сделала в пользу выбор, они экологические, хорошие, и самое главное, нет никакого запаха. Очень многие те же производители Финиш или еще какие-то, у них постоянно запах, то лимон, то еще что-то. Прям посуда так вымоется и пахнет этими запахами. Мне вот они очень нравятся. Покупала я их в интернет-магазине. Стоят они примерно 300 рублей. Ну, когда скидка на них, они стоят где-то 200 рублей. Очень мне нравится, 200 с лишним. Хорошие таблеточки, пользуйтесь.